Добрый день, дорогие друзья, мы рады приветствовать вас! и э, очередной выпуск программы «Язык жестов» в эфире, как всегда. Однозначно, друзья, и мы вас уже намагаемся витать самой сами мовою жестов, нашему тренеру, нашему эксперту Лилии Владимировне Савицкой. Так, что сегодня будем делать? Подсумки, может Сегодня мы сделаем итоговое занятие угу. первого этапа, то, что мы прошли. Так. Мы закончили дактиль и цифры. Это очень серьезная тема, но это первый этап. Я думаю, что сегодня мы начнем с того, что? Вспомним то, что мы выучили. Я покажу вам предложение, mm -hmm. а вы попытаетесь понять, что я показала, mm -hmm. а потом то же самое будет взаимно. Mm -hmm. mm -hmm. Знаешь, сегодняшнее занятие под названием «Загадать все». Да. Так. Mm -hmm. Садимся ровненько Только и пытаемся mm -hmm. расслабиться. Теперь я буду показывать, а вы постарайтесь понять, что я говорю. Г mm -hmm. Год. -год. Mm -hmm. э, два. Две тысячи лет. Це тисячі дві тисячі десять. Це десятка? Дванадцятий. Бур 2012. 10. 10. А можна таке питання? А як, наприклад, попросити людину, яка спілкується з нами жестами, да? а ми намагаємося її зрозуміти. Повторити рух. Є такий жест. Повторіть. Повторіть. Повторити. Просто повторіть. Повторіть. Я тепер буду цей жест постійно вам показувати. Повторіться. Плоско, да? И все да. так, так. А теперь попробуйте друг другу что-либо показать. Какие тогда... испытания? Можно питание? Я тебе задам питание, можно? Чекай, зараз. Алексей меня зовут. Дякую. Ну В смысле, Молодец, я должен был отлично. показать. Ну, понимаете, знаете, в чем Это дело? Уже автоматически вышло, да? А, ну, просто, э, Лена Владимировна, самое главное – понимать собеседника вообще. А знаете. Целому, да? да, я понял. Не, ну я намогалась. можно господин. вот у вас спросить, как вы считаете, какую ошибку Лена сделала? она, мне кажется, не делала между словами какие-то... Ну, Нет, кажется, а перемены. вот самую-самую большую ошибку. Не взгляд. синхронизировала язык, Нет. проговаривание и жесты? Будем долго думать. Так. Самая большая ошибка. Не смотрела на Нет. меня? Нет, смотрела на все. Самая большая ошибка, то, что, знаете, что она тесно пыталась показать. Да. Вот такое ощущение. движение. Uh -huh. Понимаете, просто для то что uh -huh. напрягать вот так себя, не надо. Вот пытаемся мягенько. Помните, я говорила? Мьяко, да. Да? да, просто помягче. И работает только лишь кисть. Я противала вся. Я уже поняла. Я уже поняла. Дизваты, Вы сей, я уже старались дизваты, все да? показать. Да. Знаете... Это единственная какая-то вот такая крупная ошибка. А да. так отлично. Для чего Самое, всегда вначале изучается дактиль? Для того, чтобы... Что ну, допустим, знаешь, знать имя, там, слово, фамилию да? все. Ну и что? Это всегда должна быть палочка, выручалочка. Угу. Какой-то жест вы там, ну, допустим, вот в нужный момент забыли, не знаете. Угу. А у вас знания есть дактиля, то угу. есть азбуки. Просто и вы всегда слово, можете показать, то угу. есть найти общий язык с неслышащим угу. человеком. Так, сразу. Ну, сподеваемся, а, что... Да. А далее мы начнем уже изучать конкретно по темам уже жеста. Прежде чем мы начнем тему знакомства, это будет, слышно, тема, да, это будет первая тема, это будет самая цепь. первая тема. Я предлагаю начать маленькое такое небольшое вступление из темы местоимения, то есть самые простые слова. Допустим, я, я. ты, Просто вы, ты. Да. Вы, поважно, вы, да. Вы, это поважно, Вы, це, да. Вы если мы обращаемся, если множина, если множественном числе, значит показываем вы. Вот допустим вы, вы. вот вы, вы, вы. вы. И У и вас вы. двое, поэтому, конечно, вы. Понятно. Да. Мы. Если мы обращаемся к человеку, допустим, либо старше по положению, либо старше по возрасту, понятно, что мы не будем же с ним дыкать естественнее. А естественно. Не так, не так. Поэтому мы покажем «вы». Так. А если, допустим, у нас с кем-то дружеские mm -hmm. хорошие отношения, допустим, либо mm -hmm. мы по возрасту как-то подходим друг к другу, то можно показать «ты». Mm -hmm. да. Еще такой же, есть. Вот «у меня», «у тебя», mm -hmm. «у меня». Вот буквочка, помните буквочка? Mm -hmm. Да. Вот же мы выучили алфавит, потому что многие жизни начинается. Да. да. У, меня". у меня. А говорим целую фразу. У меня. У меня. У, меня. у тебя. У вас. А у нас? Okay. У, нас. А, у нас. У нас. У нас теме знакомства, прежде всего, в этой теме, я бы хотела одну вещь такую. Есть особенности. Помните, мы говорили, что это самое. У нас есть полностью курс обучения, а есть все-таки особенности языка, как в любом языке. И вот в языке жестов есть тоже вот одна из тех же вот особенностей. Жестов, к сожалению, не так много, как слов в русском либо в украинском языке, поэтому некоторые жесты у нас показываются, вот основа жеста одна, а слов несколько. Вот, к примеру, слово. Жест. Дружба. Дружба. Так. Дружба, знакомый. Да. У -у -у. да, знакомый, пока мест не заканчивается а -а -а, что, наше произношение. Принцип. Знакомый. А это познакомиться. Познакомиться? Да. Вот видите, в принципе основа жеста одна. Так. И декілька да. вариантов. Да. Она основывается уже Сегодня мы начинаем тему. Тема, вот да. тема. Ну, допустим, когда мы пишем, вот допустим на письме, как мы пишем, допустим, какую-нибудь тему и ставим ее в кавычки. Да. Так. Вот то же самое, так мы в ужасных показываем. Да. Вот тема. Да. Начинаем. Начинаем тему знакомства. Да. Тема. Да. Тема. Просто тема, знакомства. Начнем прежде всего с чего? Вот, когда обычно только люди, что не начинают? Обычно представляется, да. правильно? Имя. Да. Луки, вот. Жест луки. хорошо. Помните? Добрый. Так, так. так. да. Имя. Можно по-другому еще показать. Вот а так иногда имя. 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 Да. имя. Фамилия. Помните, Бубочка ж. И, ж, ж. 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 Левая рука. Фамилия. И по батькови. Отчество. То есть имя, фамилия, отчество – это третье. Да. Поэтому имя, повторим. Имя. Фамилия. Буквочка уже. Фамилия. И отчество. Это будем дальше потом учить группу. Это жест отец. Отчество. Фамилия, имя, отчество. Да. Ты. Вы, либо вы, у меня, у вас, у нас, имя, фамилия, отчество, либо второй вариант. Имя. Вы знаете, сегодня у нас информации действительно достаточно. Мы как раз разберемся с жестами, действительно, что нас радует, то, что дружба, вы знаете, на всех языках это один и тот вы, же жест. И да. Это, да а, Лена, Лидия, мы переходим к гостевой площадке. Спасибо вам, до новых уроков, друзья. До свидания. Ну что, друзья? Ми с вами вже позанімалися саме пообщатися на нашій гості площадці. І я з приємністю представляю вам нашого гостя, нашого експерта, начальника відділу інформаційно-комп'ютерного та пільгового забезпечення головного управління праці та соціального захисту населення Кіроградської обласної державної адміністрації В'ячеслава Леонтьовича Колеснікова. Вітаємо вас! Здравствуйте, дня. Так, І сьогодні ми з вами говоримо про забезпечення пільгових категорій, тобто людей з вадами слуху, технічними засобами реабілітації. Правильно? Так, давайте роз'яснимо нашим телеглядачам, по перше, що це таке технічні засоби реабілітації. Хто має право на те, щоб їх пільгово отримати? Як це пільгово за гроші безкоштовно? Коротше кажучи, за вами інформація. Е, громадяни з вадами слуху е, мають право і потребують забезпечення передусім мобільними телефонами для письмового спілкування. Процедура їх отримання. Е, Дуже проста підставою для забезпечення мобільним телефоном служить висновок обласної медико-соціальної експертної комісії про те, що дана людина є інвалідом по слуху. будь-якої черги на отримання цих засобів в області не існує. Більше того, якщо з будь-яких причин люди ще не встигли. отримати, а відчувають потребу в такому засобі. Або не, не знають, що можна такий засіб отримати. Або так? навіть не знають, Будь ласка, звертайтесь до управлінь праці і соціального захисту населення за місцем проживання, і мобільними телефонами вони будуть забезпечені. Інваліди по слуху це інваліди загального захворювання, тому вони користуються всіма правами і пільгами, які передбачені законом України про основи соціальної захищеності інвалідів в Україні. За даними Кіровоградської обласної організації, уТОГ вірніше ця організація об'єднує на території області. 1206 осіб з вадами слуху. Але проблему я вбачаю в тому, що обласна організація УТОГ має лише чотири територіальних відділення: Кіровограді, Долин, Долинська територіальна організація, Олександрійська і Ульяновська. Проте адміністративно територіальних одиниць у нас в області набагато більше. Звичайно. Як отримувати кваліфіковану допомогу громадянам з вадами слуху, які проживають за межами цих названих адміністративно-територіальних одиниць? Я маю на увазі не забезпечення в даному випадку технічними засобами, а от допомогу у спілкуванні? маєте на увазі соціалізацію, угу. соціалізацію інтеграцію в суспільство, яку можуть надавати фахово лише люди, які володіють. Навичками жестової мови. Обласна організація Уток, звичайно, надає такі послуги голови територіальних організацій, перекладачі в штаті правління організації, клуб, обласний клуб для громадян з вадами слуху офіційно визначених нормативів. Сто стосовно кількості сорту перекладачів на певну кількість громадян з вадами слуху не існує в Німеччині, наприклад, на 10 громадян з вадами слуху є один сурдоперекладач. А У нас, нас такого норматива ну... не а если вот, например, человек э, с ограниченными возможностями именно по слуху ему нужна как какая-то консультация вплоть до да, ну, может быть, там не бытовые, но даже те же какие-то коммунальные услуги, они могут обращаться к вам? Звичайно, с этих питань э, мы надамо консультацию угу. без э, угу. однозначно. Але проблема в тому, що в нашій системі немає фахівців, які володіють жестовою мовою, тому людина з проблемами слуху звертається передусім до перекладача, ну скажімо, в обласну організацію уток, і їй такі послуги. Надаються Тож, давайте нагадаємо нашим телеглядачам, що наразі можна отримати абсолютно безкоштовно в користування мобільні телефони для письмового спілкування за місцем проживання. Звертайтеся до територіальних управлінь соціального захисту населення. Абсолютно, правильно повірно. це по перше. По-друге, я хотіла просто деталізувати, чи можуть бути це, наприклад, слухові апарати чи ні, забезпечення слуховими апаратами віднесено до від... до компетенції органів. охраны здоровья. Спасибо вам большое, друзья. Ну что, мы, в принципе, поговорили сегодня о такой важной теме. Конечно, правовое обеспечение важно, ну, нужно знать, разбираться, но если нет, то вы знаете, куда обращаться, поэтому следите за нашими программами. До новых встреч.